Всем привет, господа! Сегодня снова аналог Energy кабели электрические. Если в прошлые разы я втыкал в ЦАП, в Pontus, например, и разница была по сравнению с 3, ну вот который 3.0 гибрид и 3.3, это разные кабели. Тот, который 3.0 вот с бирюзовой каемочкой, он типа универсальный там и для усилителей, для всего подходит. И звучит, естественно, что намного лучше, чем всякие разные обычные там кабели. Я их использую, то есть это 3.0 я использую постоянно. А вот этот 3.3, он создан типа для ЦАПов, для предусилителей и для стримеров. Я как-то с ЦАПами попробовал, вот, например, в прошлых сериях. Да, это лучше, но как бы свои плюсы есть у более простой, более дешевой модели. То есть и это хорошо, и то хорошо. А сегодня меня попросили вот еще с предусилителем, а я как-то не был уверен, что на эту предусилителе что-то будет слышно, потому что он китайский, клон Акуфейса, там 35 тысяч стоит на Алиэкспрессе. Я его как-то не особо уважаю, этот предусилитель, то есть как будто он, как-то так у меня к нему отношение такое. И, подключив вот этот черный Black Edition, который специально создан, как оказалось, именно для предов и для стримеров, даже в большей степени, чем для ЦАПов, очень удивился. То есть звук стал еще круче, чем с 3.0 гибрид, причем существенно круче. То есть получается, что этот черный кабель, он специально вот для предов. А звук более убедительный, более живой, более объемный. Не знаю, будет ли вам это слышно на записи, но разница довольно большая. Я думаю, что на записи оно тоже, возможно, будет слышно. И что интересно, как сам автор говорит, и так и есть, что подключая этот кабель, допустим, к мощнику, разницы большой не будет с тем, который 3.0. То есть он почему-то, сам никто не знает почему, но почему-то с мощниками он не особо. С ЦАПами, хорошо, но иногда могут быть несовместимости какие-то. А вот с предусилителем и со стримером отлично. Вот у меня как раз действительно с этим предусилителем зазвучало прям вообще классно. И я еще сегодня сравнивал тоже обычный черный кабель бытовой. На нем тоже можно слушать, но по сравнению с 3.0 и тем более 3.3, 3.3 сильно вырывается вперед. Это прям шикарный выбор для именно предов. Он, конечно, стоит там тысяч, наверное, 70-80 этот кабель, то есть $1000. Но я не знаю, если у вас серьезная система, оно того стоит. Хотя, например, автор говорит, что даже не обязательно типа крутые усилители, ЦАПы, можно даже на 10 масс все это услышать, и на усилителе Кумир доработанном, Кумир именно, да, том самом советском. Вот, я не знаю, я это вижу больше, как когда у вас, например, там за несколько тысяч долларов усилитель, там, или за 1000 хотя бы, тоже и колонки такие же, и ЦАП такой же, и вот тогда вам такой кабель нужен. Я не знаю, как, может, бывают конкуренты какие-то там, не знаю, как они звучат, я кроме этого ничего не слышал. Но впечатляет он, конечно, то есть именно на преде прям поет, то есть появляется объем, появляется детальность дополнительная и такая фактурность. А, допустим, обычный черный кабель бытовой, который, он как мокрый воробей после дождя такой, пришибленный и серенький. И слушать его можно, но вот какая-то музыкальность, какая-то смысл музыки теряется на обычном черном кабеле. Я говорю, что слушать можно, но желательно менять на что-то хорошее. Вот. И еще один прикол, то что, допустим, этот же самый кабель, почему, если он так хорошо звучит на преде, он ведь должен также хорошо звучать на мощнике, но нет, на мощнике он звучит, так же, как и 3.0. То есть, как будто бы не сильно лучше. И по какой-то вот магической причине именно с предами данный кабель с данными там разъемами, вот этими, которые сами по себе стоят 30 или сколько там, 20 тысяч за пару, почему-то именно на предусилителях он лучше всего раскрывается и на стримерах. Он добавляет какого-то жирности, красочности. При этом, например, когда к ЦАПу его прицепляешь, наоборот, звук, на Понтусе получился немножко суховатый. Какого хрена? При том, что я плюс и минус не путаю, то есть в розетке. То есть на Понтусе он немножко сушит звук, а на предах и у меня, и у автора этих кабелей он добавляет эпичности, жирности, выразительности, красоты. То есть это прям уверенный шаг еще дальше в high-end. Имейте в виду, если вы стремитесь любой ценой добиться лучшего звука, как любой ценой, некоторые кабели за 150 тысяч покупают электрические. И да, электрокабели очень даже сильно работают, при том, что у меня нет выделенной линии, нету там этого специального распределителя питания крутого, там, да, я вот просто воткнул в китайскую переноску, например, и все равно разница весьма офигенная с теми колонками, и на усилителе Тонвинера я сегодня слушал, например. Вот эти вот категоричные высказывания о том, что мощник, он такого или такого класса. Мощник это не единственное, он работает в связке с предом, и все важное, все кабели, преды. Вот там папа, там ничего не надо, там даже кабель не сменный включил, и все, у тебя стабильный результат.
А здесь всегда есть чего улучшать, есть куда стремиться. И я, честно говоря, скептически, ну, относился, думал, что там к преду, провод там, да, ладно, к мощнику, а оно, оказывается, как влияет сильно, и на ЦАПы влияет. Так что этим пренебрегать не надо. И вот эти все рассказы про то, что выделенная линия, специальные розетки, это тоже все, скорее всего, имеет смысл, потому что если автор про это, вот как говорит, так и получается, то значит и вся остальная вот эта электротема, она на звук влияет. То есть от щитка нужно выделенную линию, желательно качественные дорогие провода, качественные всякие там вилки, тройники, вот эти называемые распределителями железной коробки. Все по уму, если вы хотите прям идеального звука. Нужно потрудиться, не все покупается, продается, например, чтобы, ну вот, сделать выделенную линию, нужно там нанимать каких-то строителей, там как-то протягивать это все там или самому. Вот так вот. Зато будет, наверное, результат. Но я как бы к этому пока не готов. Не хочется все и сразу, чтобы было. Хочется потихонечку потом самому к этому всему доходить. До этого. Ну и послушайте, как оно звучит. Не знаю, может, видео не передаст. Прям живо, интересно. Вот когда пред с таким кабелем, с черным работает. И прекрасно. Ну-ка, какие тут у нас... Что тут написано? Вестгейт какой-то. Ватгейт. Я не знаю, что за бренд. Ну, короче, там голосовуху не скидывали. Я, может, там ее включу. Какие-то фирмовые. Как сказали, типа один разъем. А вот эта пара, типа, стоит что-то 30, что ли, тысяч, там что-то такое. Во как оно. Плюс еще все это сделать, и в итоге цена получается 80. А то и даже может 100. Je t'écris de la main gauche, celle qui n'a jamais parlé. Elle hésite, elle est si gauche que je l'ai toujours cachée. Je la mettais dans ma poche et là elle broyait du noir. Elle jouait avec les croches et se vantait des histoires. Je t'écris de la main gauche, celle qui n'a jamais compté. C'est celle qui faisait les fautes, du moins on l'a raconté. Je m'efforçais de la perdre pour trouver le droit chemin. Une vie sans grand mystère où l'on se donne pas la main. Des mots dans la marche étroite, tout tremblant, qui font des dessins. Je me sens si maladroite et pourtant je me sens bien. Tiens, voilà, c'est ma détresse. Tiens, voilà, c'est la vérité. Je n'ai plus d'adresse, rien qu'une fausse identité. Je t'écris de la main bête qui n'a pas le poing serré. Oh, pour la guerre, elle n'est pas prête. Pour le pouvoir, n'est pas douée. Voilà que je la découvre comme un trésor oublié en une vue.
слез, но есть пара вопросов, и можно крутить роман. Кончится осень, и можно крутить роман. Вспышка взгляд в камеру, можно крутить роман. Спи, обнимай, можно крутить роман. Я в твоей куртке, можно крутить роман. Волосы накрутки, можно крутить роман. Стану постарше, можно крутить роман. Кончится страшное, можно крутить роман. Пара вопросов, и можно крутить роман. Кончится осень, и можно крутить роман. Вспышка взгляд в камеру, можно крутить роман. Спи, обнимай, можно крутить роман. Я в твоей куртке, можно крутить роман. Пара вопросов, и можно крутить роман. Кончится осень, и можно крутить роман. Вспышка взгляд в камеру, можно крутить роман. Спи, обнимай, можно крутить роман. Я в твоей куртке, можно крутить роман. Волосы накрутки, можно крутить роман. Стану постарше, можно крутить роман. Кончится страшное, можно крутить роман. Хочется дышать, ты со спины неясно, но откуда б тебе взяться? Красный контур города, куда я тут, ты там ищу дорогу. Ты боишься за меня, ты просишь, подожди немного, но нечем дышать. Сигаретный дым, ветер электрический, переходим на личности. Остров целый, обои звезд, мы вроде бы взрослые, но больше слез, но есть пара вопросов, и можно крутить роман. Кончится осень, и можно крутить роман. Вспышка взгляд в камеру, можно крутить роман. Спи, обнимай, можно крутить роман. Я в твоей куртке, можно крутить роман. Волосы накрутки, можно крутить роман. Стану постарше, можно крутить роман. Кончится страшно, можно крутить роман. Взяли всерьез слова, страна разбросана. Вперед до закат, сказочно роза, звездно, а это и вправду ты. Или я вижу сон уйти. Знаю, но долго не хочу уходить. Спрятанный остров, целый опять звезд, мы вроде бы взрослые, но больше слез, но есть пара вопросов, и можно крутить роман. Кончится осень, и можно крутить роман. Вспышка взгляд в камеру, можно крутить роман. Спи, обнимай, можно крутить роман. Я в твоей куртке, можно крутить роман. Волосы накрутки, можно крутить роман. Стану постарше, можно крутить роман. Кончится страшное, можно крутить роман. Пара вопросов, и можно крутить роман. Кончится осень, и можно крутить роман. Вспышка взгляд в камеру, можно крутить роман. Спи, обнимай, можно крутить роман. Я в твоей куртке, можно крутить роман. Je t'écris de la main gauche, celle qui n'a jamais parlé. Elle hésite, elle est si gauche que je l'ai toujours cachée. Je la mettais dans ma poche et là elle broyait du noir. Elle jouait avec les croches et s'inventait des histoires. Je t'écris de la main gauche, celle qui n'a jamais compté. C'est celle qui faisait les fautes, du moins on l'a raconté. Je m'efforçais de la perdre pour trouver le droit chemin. Une vie sans grand mystère où l'on se donne pas la main.
je me sens bien. Tiens, voilà, c'est ma détresse. Tiens, voilà, c'est la vérité. Je n'ai plus d'adresse, rien qu'une fausse identité. Je t'écris de la main bête qui n'a pas le poing serré. Oh, pour la guerre, elle n'est pas prête. Pour le pouvoir, n'est pas douée. Voilà que je la découvre comme un trésor oublié en une vue que je recouvre pour les sentiers égarés. On prend tous la ligne droite, c'est plus court. Oh oui, c'est plus court. On voit pas qu'elle est étroite. Il n'y a plus place pour l'amour. Je voulais dire que je t'aime sans espoir et sans regret. Je voulais dire que je t'aime et que ça semble vrai. Je t'écris de la main gauche, celle qui n'a jamais parlé. Elle hésite, elle est si gauche que je l'ai toujours cachée. Je la mettais dans ma poche et là elle broyait du noir. Elle jouait avec les croches et s'inventait des histoires. Je t'écris de la main gauche, celle qui n'a jamais compté. C'est celle qui faisait les fautes, du moins on l'a raconté. Je m'efforçais de la perdre pour trouver le droit chemin. Une vie sans grand mystère où l'on
plus place pour l'amour. Je voulais dire que je t'aime, sans espoir et sans regret. Je voulais dire que je t'aime et que ça semble vrai. Je t'écris de la main gauche, celle qui n'a jamais parlé. Elle hésite, elle est si gauche que je l'ai toujours cachée. Je la mettais dans ma poche et là elle broyait du noir. Elle jouait avec les croches et s'inventait des histoires. Je t'écris de la main gauche, celle qui n'a jamais compté. C'est celle qui faisait les fautes, du moins on l'a raconté. Je m'efforçais de la perdre pour trouver le droit chemin. Une vie sans grand mystère où l'on se donne pas la main. Des mots dans la marche étroite, tout tremblant, qui font des dessins. Je me sens si maladroite et pourtant je me sens bien. Tiens, voilà, c'est ma détresse. Tiens, voilà, c'est la vérité. Je n'ai plus d'adresse, rien qu'une fausse identité.